нас прибавление, что ли? Настя, здрасте. А чё? Я ничего. Правда, пацаны? Язык про чё? Я же правду говорю. Как с ней общаться-то? Может, она хотя бы мычно, точно, Вань, как корова. А ну-ка, Настя, помычи. Ну давай, заплачь еще. Ну давай, беги к брату своему, поплачься. Сука, это моя сестра, я тебя ментам сдам. Иди нахер. И любит тебя, видно же. Ну как бы он реальный мой отец. Мне? Гадости? Пусть так попробуй. За это отвечать надо. Я во дворе все знают. Извините, пожалуйста. Я больше так не буду. Ну, мам, я же извинился.